Добрый день. Радиусная дверь стеклянная. Которая заезжает у нас в нишу. Ручки у нас с двух сторон. Декоративные планочки. На планке приклеен тоже ворс, чтобы минимальный был зазор. двери двухсторонние повторяют изгиб стены и являются будет два входа и выхода в комнату подвесная система двери целиком висят на верхней направляющей внутри которой ездят ролики Внизу никаких направляющих, просто пол. Для фиксации двери в закрытом положении установлен магнит его почти не видно, но он есть. Здесь магнит, здесь металлическая планка ответная. Для того, чтобы не шаталась дверь вперед-назад. Фальш-панели максимально плотно закрывают проем ниши. Вот здесь такой ворос. Щели нет совсем. При открывании двери щель появляется. Она такая минимальная. Дверь уезжает полностью в нишу до ручки. Давай я покажу, я полностью открою еще.